Синьку дарим, написал Александр Сурков. Красоту, что дарит нам природа, оставил солдаты в огне. Майский день 45-го года стал последнюю точкой в войне. За то, что есть у нас, за каждый наш счастливый час, за то, что солнце светит нам. Спасибо доблестным солдатам, нашим дедам и отцам. Недаром сегодня салюты звучат в честь нашей отчизны, в честь наших солдат.